Юбилей женщины, застолье. Встают мужчины, произносят тосты. И, естественно, как-то пытаются обойти стороной тему возраста. Так вот, по-моему, напоминая женщине о ее возрасте, мужчина может быть либо умным, либо честным. Тост мужчины умного. Дорогие друзья, дорогая Марья Петровна, да, у женщины не принято спрашивать о возрасте. У этой женщины никто и не спрашивает. Все и так знают. Хотя, честно говоря, называть Марью Петровну женщиной у меня язык не поворачивается. И не потому, что я много выпил. Маришка. Девочка моя. И так тебе уже... Впрочем, я не буду называть эту пугающую цифру 50. Все знают, что тебе опять, не буду повторяться, 50, но никто не верит. Мы смотрим на тебя, смотрим на твоих внуков и не видим разницы. Боже мой, встречая вас по утрам, я не понимаю, кто кого ведет в школу. Что пожелать тебе? Любви рано. Красоты поздно. Да и разве можно этому ангельскому созданию дать 50? Этим губкам 23. Этим щечкам 22. Этому подбородку 15. И столько же второму. Итого 75. Итак, за эту пугающую цифру 50, хотя такая ли она пугающая, как говорят на Украине, 50-50, баба снова сало шмат. Мужчина честный. Дорогие товарищи, дорогая Петровна, да, у бабы не принято спрашивать о возрасте. У Петровны уже давно не спрашивают. Не у всех нервы крепкие. Сама поди уже сбилась. Обратите внимание, у праздничном торте нет свечек. Это и понятно. Я извиняюсь, где взять столько свечек? Сегодня наша Петровна вступила во вторую половину столетия. Полвека, я извиняюсь, сзади. Что же пожелать этой женщине? Хотя какой уже к черту женщине? Петровна, голубка дряхлая моя, тут уже кое-кто справедливо назвал тебя почти ангелом. Что пожелать тебе? Любви, но если только к родине. Красоты. Красота твоя всегда была довольно своеобразная. Сегодня молодцом. Выглядишь на все 100. Теперь, Петровна, за тобой хорошо в гололед ходить. Дети превращаются в молодежь, молодые становятся взрослыми, за взрослыми идут старики, а за стариками наша Петровна. Петровна прошла славный путь. Мы запомним ее как, к сожалению, честную труженицу, в основном верную жену. Петровна рано познала радость матершинства. Я забыл, ты замуж до войны выходила? После? Наверное, после русско-японской. Помню, еще дразнили тебя в шутку. Япона-мать.
Позволь же, Петровна, от лица дорогих гостей, а гости нынче очень дорогие, пожелать тебе здоровья, хотя какое уже к черту здоровье. Дышишь и на том спасибо. Подними бокал, Петровна, если можешь еще что поднять. И давай выпьем. Кто знает, может, в последний раз.